Вітаю усіх. Ви на каналі Прогноз. Мене звати Катеріна. Сьогодні на 7 жовтня і до нашого ефіру долучається корологиня пані Олена Дюна. Пані Олена, я дуже рада ще раз знову вас вітати. Вітаю, Катюш, вас. Пані Олена, підготувала багато цікавих та актуальних питань, тому одразу хочу підписників попросити залишати свої питання в коментарях. Якщо їх щось цікавить, ми з вами обов'язково подивимося їх наступного разу. Ці запитання. Ну і звичайно, підписуйтесь, будь ласка, на канал Прогноз. Пані Олено, давайте почнемо з першого блоку питань. Я його назвала так: як сказав наш пан Зеленський, наш президент, що ці дні, які зараз увійдуть в історію. Тобто а, пряма цитата: ми готові зробити цей тиждень історичним, сказав Зеленський. Давайте ми з вами, будь ласка, подивимося, чому саме цей тиждень може увійти в історію. А когда у, нас Про що він саме у нас Рамштайн навіть неділю, так? Да? Рамштайн, так? Рамштайн у нас 12 жовтня, і це наступний пункт, який ми з вами теж будемо mm -hmm. обговорювати. Ну, Можливо давайте... Це буде якраз приурочено до Рамштайну. Ну вообще, смотрите, какие-то важные решения будут приняты. Те решения, которые долго принимались, ну долго тянулись. Вполне, да, что-то может. Но э, не так все просто, не так все легко будет борьба за что-то. Будет очень много дискуссий по этому поводу. Но это первые карты, вот эти первых три выпало. Вот эти говорят о том, что все-таки эти решения должны быть приняты. Может быть, к сожалению, не совсем так, как мы ожидаем. Мы ожидаем еще большего, как всегда, понимаете? Но, как всегда, дозировано. Ну, в принципе, да. Но прямо, чтобы вот прямо, знаете, чтобы так, как должно было быть по справедливости, вот все равно каких-то 5 копеек, видимо, ложка дегтя все равно в этом будет. Угу. Мы разглянем окремо с вами, что блок по Рамштайну. Uh, дивіться, хочу ще от за цитати пана Зеленського сказати. Чи готують, да. чи можливо вже підписані якісь документи щодо війни? Можливо, саме це він мав на увазі, коли казав, що це по, по, життя, по поводу окончання війни, правильно? Які uh -huh. то уже рішення? Давайте так які рішення по поводу окончання війни в Україні прийняти. Тут есть момент окончания есть, э, а вот решение я не могу понять. Какие-то угу. решения по поводу окончания у меня уже приняты. Угу. Ну, смотрите, что-то, э, что-то оно такое впечатление, оно в процессе. Но видите, в этом процессе не все как всегда нас устраивает. Угу. И мы пытаемся бороться за то, чтобы э, это может как можно было скорее и в то же время так как ну нам надо а не так как видите навязывают я так понимаю что здесь процесс того что во война кому-то выгодна ну понятно да война кому ну, война да. кому мать родная и это конечно огромные деньги на которых зарабатывают военные корпорации заводы которые бы хотели видите и дальше работать Ви бачите, які угу. б дальше хотіли зарабатывать сверхприбыль. Ну-ка, по втраті... <губ> Тому що знаєте, пані Олено, бо думала, що якщо щось вже підписано, то мені було цікаво, про що ці документи. Це знаєте, чи про припинення війни, чи про обстріли, чи можливо щось інше. Ну давайте підписано щось, вже щось підписано по поводу закінчення війни. Ось якісь пункти підписані. Это вот, видимо, то, что, к чему мы шли долго, да. Я, видите, тут есть проблема сложности. Понимаете, не согласование. Нам надо, вот как нам надо, да, как надо Украине. А кому-то надо, как надо кому-то. И как кому-то надо, мы уже так поняли, да, потому что здесь замешаны большие деньги. Я, честно, не вижу, чтобы было что-то подписано еще. Прямо вот так, знаете, чтобы это было подписано и работало. Такое впечатление, что оно что-то... Вот остались какие-то детали согласовать. То, что мы стараемся ну, для себя, то, что нам очень надо, то, с чем не соглашаются, перетянуть на свою сторону. Угу. Вот интересно, звичайно, про эти детали, того что я думала, что если документы, знаете, подписаны, То можливо, що це якась угода між нами і країнами партнерів, чи, можливо, навіть країною. По, прямо по поводу ж війни, Катя, ми маємо в виду, правильно? Так, да, ми про це говоримо. Ну, ще раз, давайте посмотримо, давайте по-другому. Підписані документи по поводу окончання війни з нашими партнерами. <сусловно> <тому> <сусловно> <почитав> Ну, что видите, здесь э, то, что касается здесь. помощи, да. Заяву. Тут еще есть какие-то, вот все равно есть какие-то противоречия. Да, 50 на 50, да, Бийка цех у вас там. Ну, противоречия. Вот все равно, то, что Украина не устраивает. Добре, тоді цю тему ми, ми зрозуміли, будемо чекати історичних е, хороших подій, да, як анонсував наш президент. І давайте останнє питання, пані Олено, з цього блоку. Е, що ще, чого ще нам очікувати цього тижня? От що карти нам покажуть. Так, е, да, в загальному можемо подивитися для України, а потім можемо Что? подивитися військовий фронт окремо. Що взагалі Україні очікувати на цьому неділю? Что вообще ожидать в Украине на этой неделе? Ну какие-то действительно очень хорошие события будут. То есть что-то очень сильное. Карта силы здесь. Но здесь маленький нюанс Тут Давайте не не обо всем будем говорить. Случайно Просто... у нас название езжу. То есть это... вот, вот здесь мне уже это нравится. Что ждать в Украине? И вот это может э, э, стать э, кардинальной сменой в лучшую сторону для Украины. Все-таки я так понимаю, что вот то, о чем мы говорили, какие-то несовпадения взглядов есть, вот что-то оно должно измениться. Mm -hmm. Ну, к сожалению, видите, они говорят о том, что, э, что ждать. Карта дежавю и башня. Обстрелов, как я понимаю. Ждать. Да, Про обстріли ми сьогодні поговоримо, щоб Обстріли, Обстрела. К сожалению, сегодня ночью это уже было. Желание да. тут уже пошли по обстрелам. Да, e... дальше йде опасность. То есть, как, какие-то, вот я покажу эти первые три карты, какие-то действительно серьезные события нас ждут на этой виле. В хорошем смысле слова. Будем їх очікувати дуже сильно, як можемо, а для глядачів хотіла пояснити у нас з пані Оленою. Є таке одне золоте правило, що коли карти показують інформацію, скажімо так, м'яко засекречену, яка піде на користь Україні. Але ми знаємо, що і є, і вороги, які дивляться наші ефіри, то пані Олена, ми так собі вирішили, що ми залишаємо за кадром і говоримо так загальними словами, аби було зрозуміло. Наші глядачі розумні, самі все розуміють. Тож пані. Йдемо до другого пункту 12 жовтня ми готуємося до 25-го рамштайну. Чим він буде видатним? Це буде перша зустріч саме на рівні лідерів, тобто не звичайно, як там було, а саме буде рівень лідерів, і ми, Україна, представимо свій цей план перемоги, про який говорив Володимир Зеленський. Отже, давайте глянемо загалом чи буде цей рамштайн результативнішим за ті, які були минулі. будет этот Рамштайн более результативным, чем 25-й Рамштайн на этой неделе, более результативным, чем те, которые были. Опять, видите, противоречия. Какие-то противоречия будут. Попытка здесь, поскольку, как вы сказали, там будут присутствовать очень достаточно высокопоставленные лица, как я понимаю, да, вот кое кого из этих лиц я не говорю за всех, один или два, которые видите, которые будет попытка манипулировать м, Украиной, угу. э, сделать так, как э, попытаться протянуть что-то в интересах, ну явно не Украина, что это, что это, о чем идет речь, как бы перед выбором, видите, поставить перед угу. выбором. Ну, я так Выборщего... понимаю. Я так понимаю, это территориальный вопрос. Угу. Территории. Щодо Чтобы... умовних перемовин, так, що ми маємо зробити? Так, да, що ми должны якій-то території оставить. Ось чого хочуть західні партнери, лідери. Это опять же, это не все, это не все, да. підчёркиваючи. Один чи два, як ви сказали. Угу. Mm -hmm. Ну, ми навіть можемо розуміти, хто то є які країни, uh -huh. так? А, пані Олено, наш Зеленський сказав, що буде представлено план перемоги, не можу, не, не можу оминути це питання. Давайте, будь ласка, глянемо, як е, оці світові лідери відреагують на наш план перемоги. О, вже щось летить у нас. Вона не перевернулася. Як світові лідери відреагують на план перемоги? Ну, понятно, что будет кто-то, кто будет недоволен. Понимаете, в чем здесь? Здесь опять же стоит какой-то территориальный вопрос во всем этом. Кому-то нужна, мы даже знаем, какая-то территория Украины. Да, будут вот с такой. Понимаете, здесь есть хитрость во всем этом. И опять, здесь это не касается всех. Как бы По більшому счету, да. так. Але є такі влиятельные, которым, видите, тут треба надо... Надо території України. Угу. Тобто реакція на наш план перемоги буде доволі, я так розумію, неоднозначна. 50 да. на 50. Противоречиве. Противоречиве очень. Комусь сподобається, комусь не сподобається, хтось буде гнути свою лінію. Ну, подивимося, пані Олено, наступне питання. Ця зустріч, так, на 25 му ранштайні, стане доленосною для досягнення миру в Україні. Бачите, здесь щось будет. В принципі, так, да, нам щось ускорять, нам щось дадуть, нам щось дозволять, але в то же время кто-то нам все одно ставить какие-то палки в колеса. Без этого никак. И опять, видите, опять фактически те же карты выпадают. Здесь, э, здесь присутствует, э, ну, понятно, что э, будут говорить одно, а смысл этого территория, да, территория, хитрость, хитрость. Mm -hmm. Если вы хотите э, так, так и так, значит, от, ну, я просто своими словами, откажитесь от той территории, там, возможно, той территории, тогда вы получите вот то, то и то. И то, понимаете? Есть, опять же, хитрость и процесс длительности. Нам нас уже кормят, да? Смотрите, нам Богато очень часа. долгое время дают в час по чайной ложке, и фактически украинские вооруженные силы не могут, да, идти освободить то-то. И даже то, что касается, к сожалению, Донецкой области, видите, там явно ощущается нехватка ресурсов. Это самое страшное, то, что произошло. Мы разбирали э, ситуацию, к сожалению, с Лиманом. Угу. И вы разбирали. И поделитесь, будь ласка, с глядачами, еще какие у вас э, ну, нехватка. Карты. У нас нехватка ресурсов там. Нам, нам, нам срочно нужна помощь. Угу. А сегодня говорить. в ранку очень такая помощь. Пані Олена, коли ви робили цей розклад? Бо сьогодні вранці я читала новини, і саме наш штаб ЗСУ зауважив, що в нас є проблеми. Саме найбільші проблеми, це не секретна інформація. Можна зайти в Google почитати, що саме на Лиманському напрямку так і є Лиманський та Ну, От, К сожаленню, так да. угу. жалінню, да. Якщо зараз знаєте, яке, яке питання мене зацікавило, якщо нам карти так показують? Рамштайн і щось пов'язане з територіями, так що вони хочуть на нас тиснути, аби ми там щось да, зробили з нашими українськими територіями, щось комусь е, взамін на щось. Е, давайте спробуємо глянути, яку територію хочуть ці один чи два. Четверка Пентакли, это все время показывают Донецкая, там где богатые дары, там где полезных ископаемых. Ископаемые, да. да. И изначально вот эта территория, она изначально фигурировала еще с самого начала, что э, есть такая опасность, что мы ее можем, да, как э, сначала пойти на компромисс вроде как, да, э, а потом мы все равно ее возвращаем. Вот все равно Укра... в целом Украину показывают целостно. Mm -hmm. Так, да, ми ще з вами в минулому році дивилися, от по Донецьки. області. я прекрасно пам'ятаю, що там карти показували, що буде, на жаль, проїжджання військ, да, російських військ, але потім вони всі мають під нашим прапором, під українським. Можливо, і військово-дипломатичним шляхом будуть відновлені. Да. Час по так, що, е, последний раз я вот на днях делала розклад все равно там та та ж ситуація. показано с этими же территориями, что от нас хотят, чтобы Украина отказалась от своих территорий. По итогу получается, что не только Украина целостная, но еще позже есть варианты, не периодически это показывают, что Украина еще будет больше. Да? Ну, то, что когда-то ей давно принадлежало, ну, да. оно присо... да, присоединится к Украине. А, Пани Олено, и остальное запитание с приводу блоку штайн А, чи дізнаємось ми, що секретного буде на ньому підписано? Можливо, нам про це не повідомлять, так, але карти можуть натякнути. Смотрите, она будет, она действительно будет, не все мож, могут нам сказать. Uh -huh. Ну, понятно, потому что меня, например, сьогодні, я сейчас немножко отвлекусь от Рамштейна: в Facebook возмутилась статья, написана, вона була, наверное, видели. Это какая-то западная пресса. И там опубликовала, сколько у Украины есть самолетов на сегодняшний день, сколько она того у нас есть, того. Представляете, я пишет. Ну, я говорю, ну это какой-то, ну вообще, ну вы еще адрес напишите, где Один. оно все есть. Ну, просто это какой-то кошмар какой-то. Зачем это делать, если мы все время говорим, зачем вообще публиковать эту помощь? как в начале войны это делалось. Вот здесь э, тот момент, что хорошие моменты будут, но они не будут афишированы. Mm -hmm. То есть они как бы... Всегда что-то остается за кадром. Да, нехай залишается, икшутся mm -hmm. на корысть да, Украины. И да, и, и действительно. Это и это э, дает возможность э, их... Э, вот то, что вначале, помните, мы говорили, кардинально изменить ситуацию где-то для нас, в хорошем смысле слова, то, что касается украинских вооруженных сил. Этот момент будет. Но, понимаете, и все равно, вот я же говорю, как ложка дегтя, все равно здесь будет. Угу. Но в целом, в целом, в принципе, ну, его можно сказать, что он судьбоносный для а, Украины, но, опять же, если бы м, все искренне хотели победы и мира Украине, то это бы выглядело бы, конечно, совершенно по-другому. Совершенно mm -hmm. по-другому. А поскольку никому, я уже говорю, не нужна Украина-победитель, э, а если Украина победитель, ну не всем вот так правильно сказать, не всем нужна Украина из западных лидеров, потому что это конкуренция, это, ну, это когда то, что я говорила все время, то, что ждет Украину. Украина для некоторых западных партнеров, для некоторых, подчеркиваю, нужна, чтобы она была в подчиненном состоянии. Ну, то есть, как было 30 лет, да, нас mm -hmm. колошматило, тянуло, только... На запад так. нас нами пытались керувати, то Кремль пытался через своїх ставленников воздействовать на Україну. Да. Ну, подивимося на цей судьбоносний Рамштайн. Нехай ці успіхи будуть для нас лише в найкраще русло. І пані Олена, і остання тема, на яку я хочу сьогодні поговорити. Ми почали із вами так трішечки косвіна торкнулися. Це атаки на Україну по містам і, можливо, коротком подивимося по напрямкам. А перше питання хочу запитати про Київ та область. Бачили ті, хто живе в Києві та області, бачили, чули так. Спочатку все розпочалося з бляшанок, закінчилося ракетами. Ці величезні повітряні тривоги. Чи правда що це розпочалася та сама обіцяна росіянами атака на Київ та область, яка призведе до відключення, ну, до тотального блекауту? Чи справді це те, що вони анонсували? Ну, о, все одно тут карта защита показана, якщо ми про Київ говорили. Mm -hmm. остается эта опасность для Киева и области. Но все равно опасность еще идет. Она остается, она будет все равно оставаться. Вот все равно будет оставаться. Ну, видите, они Киев и область, они не оставляют. Либо же дроны летят, либо ракеты и дроны. И в таком вот состоянии оно будет продолжаться дальше. Здесь из хорошего момента у них у них сейчас, видите, после тех взрывов, я понимаю, что они что-то изготовили, они старались, они там в кавычках копили какое-то количество ракет. Вот здесь, слава Богу, да, то, что наши ребята феерично подорвали на территории угу. России, даже с последствиями некого землетрясения, то есть опять об этом как-то говорит, это не дает возможности на сегодняшний момент реализовать те планы. Но они бы и так их не реализовали, потому что карта начинает с защиты. Но, конечно, последствия были бы, понятно, какие, намного хуже. Mm -hmm. То есть сейчас, я так понимаю, что Киев и область может немного э, мешканцев выдохнуть, правильно? Наверное, Но правильно? расслабляться все равно нельзя. Вот все равно, они все равно будут кошмарить Они все равно, mm -hmm. вот эти дроны бесконечные, с периодичностью, ну и подсовывать туда по возможности ракеток. Угу. Бо скоро має початися а, отоплюваний сезон. Я думаю, ми через тиждень з вами глянемо цю ситуацію, чи якось зміниться, бо вони, що ви знаєте, які вони, <кхм> щоб не говорити, хто вони в ефірі, що вони хочуть зробити і як добити нашу енергосистему. Ось ми то подивимося. Пані Олена, я пропоную в нас не так багато часу. Якщо ми глянемо з вами, як ми коли з вами дивилися північ, південь, захід, схід по регіонам українським угу. а, на атаки. Запад опасность для запада Украины. Да, захід да. Запад Украины еще чекає наиболее чем час. Ну, восток понятно. Восток тут понятно. Тут и ракеты, и дроны, тут и дьявол выпал. Тут ну, полный набор всего. Юг опасность идет. Понятно, видимо, они свои опять эти корыта повыводили. Это и... Вот и… Да, опасность от воды идет, опасность обстрелов идет. То есть тут надо быть очень внимательными. Здесь и опасность медици... по этим картам. Это могут быть административные здания, это могут быть медицинские учреждения, это жилые дома, в том числе. То есть опасность югу остается. Центр. Центр тоже достаточно агрессивно настроенный, очень агрессивно. И здесь все, что связано с дети, здесь детская карта выпадает. Дети, кстати, они фигурируют и на востоке Украины, подростки, дети, все, что связано с учебными заведениями любого типа, центр Украины, перемещение, передвижение вокзалы, ну все, что вот через что можно передвигаться, перемещаться, по, понятно, по понятным им причинам, они вот пристально, прямо именно перемещение, передвижение. К сожалению, здесь карта шпионажа присутствует, сливание информации, поэтому здесь тоже надо быть очень-очень внимательными, здесь опасность остается. Север, Это был центр Украины. Да, Север, Север тоже самое, как ты говорят, как раньше было, вот то, что мы предупреждали раньше, такая же опасность здесь идет. Я понимаю, что здесь Север у нас Черниговская область, правильно же, сюда относится? Так. Сумская область. То есть та опасность, которая была, она остается. Обратите внимание, здесь тоже и дети, и взрослые. То есть тут очень надо быть внимательными. Что касается Запада Украины, здесь идет четкий сбор информации. То, что, ну, я понимаю, то, что нам передают, да, то, что нам будут передавать. И, естественно, за счет этого, да, вот центр смотрим. Видите, перемещение, передвижение, чтобы ну, оно разумею, как бы не просят, дошло да. до, до конечной цели. И то, что касается там, где военные объекты, в том числе, там и остается опасность. То есть тоже опасность идет. У нас, угу. к сожалению, видите, сбор информации, шпионаж, шпионаж. Э, да, это все присутствует. Оно все остается, оно присутствует, их ловят и все равно, э, видите, здесь на на это они, если мы говорим кремлевская, эта карта у нас э, Король мечей отвечает за кремлевскую власть которая, видите, целенаправленно пытается сделать все, чтобы как можно ну, привлекать к этому. Ну, школе. И еще очень сильно, Google, ну, это постоянно у них, в принципе, они с первых дней полномасштабного вторжения, они пытаются фейками, слухами ну, нагнетать на нас э, страх. Да, Но это что-то они будут что-то будут изобретать еще больше, но что-то еще новое будет. Я уж не знаю, что они, на что они будут, чтобы психологически давить таким образом. Психологически ну, не давить тек... на нас. Не я в теклятии Оркина заспокоиться. Ну, к сожалению, вот то, что касается пропаганды, да, лица mm -hmm. они своими, я все время говорю, очень хорошо промыли мозги и зазомбировали. Здесь, конечно, у них недоумение, что не получается так, Усі прилагають, усі одно прилагають їм я думаю, що вони не розуміють, чому на своїх вони е, граждан РФ вони можуть вплинути, а чому на українців цей вплив не працює? <гумент> ну Я думаю, їм треба було б голову вімкнути, але знаємо, що там нема що вмикати. Пані Олено, і чесно, останнє запитання з приводу ЗС чи дивилися ви її е, на Давайте на сьогоднішній момент. Давайте доля запорожской атомной электростанции станом на 7 жовтня. Ну вот они провокации какие-то будут делать. К сожалению, да, это может быть провокация э, обстрелов, провокация э, попытка обвинить украинские вооруженные силы в том, там ничего нового. Там достаточно, видите, они там уже наделали делов, там достаточно серьезные проблемы. Я много раз говорила, это Хорошо, что станция, она построена достаточно нового поколения. Это, как знаете, такой момент манипуляции и попытка обвинить украинские вооруженные силы в противозаконных действиях. Mm -hmm. К сожалению, опасность для запорожской станции, она как была, так и остается. Потому что, к сожалению, тут ничего нового mm -hmm. нету. К сожалению, там есть утечка радиации и воздух, и воду. Это все остается. И негативные действия со стороны э, вот этих обезьян с гранатой они тоже остаются. Да, он это пикапом и здесь... каблами, всем чем завгодно видно запорицким есть... обстреливают. То есть оно тут не лучше, а Ситуація достатньо там серйозна. Пані Олена, не знаю навіть як реагувати на дані історію із Запорізь, з Запорізької АЕС, але дуже вдячна вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за те, що ви відповіли на всі наші блоки, теми, те, що ми відкрили. Я думаю, глядачі м -м, почують ту інформацію і особливо ту інформацію, яку ви даєте, таку сакральну скрізь, от та що червоною ниточкою так йде. Я дуже вдячна вам за ефір. І мені дуже приємно з вами працювати, ви це знаєте. От тому я дуже вдячна вам. Взаїмна, взаємно. Наших глядачів попрошу, будь ласка, підписуйтесь на канал Прогноз, на канали нашої пані Олени Бюн і чекайте нас в нових випусках. Дякую вам дуже, пані Олено, і до наступних зустрічей. До побачення.